Когда африканское солнце достигло своего пика, заповедник Калидара превратился в пылающую жаровню. Воздух над саванной не просто дрожал, он кипел, создавая причудливые и пугающие миражи. В этот поздний засушливый день мир замер. Ни шороха в выжженной траве, ни крика птицы. Казалось, само время замедлилось, густея, как смола акации. Каждое живое существо в эти часы искало спасения. Антилопы гну теснились в скудной тени редких баобабов, слоны ушли глубоко в редколесье, а мелкие грызуны забились в трещины пересохшей, потрескавшейся земли. Саванна была безмолвной сценой, на которой разыгрывалась драма выживания. На этой бесплодной равнине, открытой всем ветрам и безжалостному свету, стояла одинокая фигура. Это была зебра по имени Луна. Много лет назад ее полосы были гордостью стада. Четкие, угольно-черные, на ослепительно-белом фоне, они казались искусными мазками великого художника на живом холсте. Теперь же время и суровый климат взяли свое. Белый цвет пожелтел от пыли, въевшейся в шерсть. Черный подернулся сединой, словно инеем. Бока луны опали, обнажив острые очертания ребер, а каждое движение давалось ей с трудом. Стадо оставило ее несколько дней назад. Это не было актом жестокости, это был священный и суровый закон саванны. Когда начинается великая миграция к далеким водопоям, группа не может ждать тех, кто замедляет шаг. Выживание вида зависит от сильных и молодых. Луна понимала это. Она видела, как полосатые силуэты ее соплеменников, ее детей и внуков медленно растворяются в пыльном мареве горизонта. Она не пыталась бежать следом. Она просто остановилась, поддавшись горячему ветру, и осталась один на один со своей судьбой. Она не ждала спасения. Возможно, она ждала лишь конца долгого пути, который начался много сезонов дождей назад. И именно в этот момент, когда солнце начало свой медленный спуск, на горизонте появились две фигуры. Они двигались так, как могут двигаться только великие кошки, с ленивой грацией, скрывающей колоссальную мощь. Каждый шаг был бесшумным, выверенным, смертоносным. Впереди шел Аргон. Его имя было легендой среди рейнджеров и кошмаром среди копытных. Огромный самец с густой темной гривой, которая словно тяжелый королевский плащ обрамляла его морду, испещренную шрамами прошлых битв. Под золотистой кожей перекатывались тугие узлы мышц. Аргон был бесспорным властелином этих земель, живым воплощением мощи природы. Рядом с ним, чуть поодаль, следовала Талия. Она была меньше, компактнее, но ее скорость и инстинкты были непревзойденными. Если Аргон был силой, то Талия была стратегией. Ее пронзительный взгляд не упускал ни малейшей детали. Запах слабой, изможденной зебры достиг их ноздрей мгновенно. Для хищников это был сигнал, дар саванны, который нельзя игнорировать. Луна тоже почувствовала их. Ее ноздри дрогнули, улавливая тяжелый мускусный аромат львов. Несмотря на крайнее истощение, ее чувства оставались обостренными. Но привычной реакции, панического бегства, выброса адреналина, бешеного галопа не последовало. Она медленно, почти торжественно повернула голову. Две золотые фигуры
неумолимо приближались. Аргон замедлил шаг. Его хвост нервно дернулся. Что-то в этой охоте было не так. Как опытный шахматист, он привык к определенным правилам. Жертва должна метаться, искать спасения, бороться за каждый вдох. Но луна стояла неподвижно. В глазах великого хищника мелькнуло замешательство. Это было нечто, выходящее за рамки его инстинктов. Луна встретила его взгляд своими большими, влажными глазами. И в них не было страха. В них читалось бесконечное, древнее, как сама Африка, спокойствие. Она словно говорила: «Я готова. Мой путь завершен». В километре от места действия, скрытый за кустами акации, стоял старый джип. Внутри, вжавшись в сиденье, находилась Мия Рейн, рейнджер заповедника Калидара. Она наблюдала за сценой через мощный бинокль, и ее сердце билось так часто, что казалось, оно вот-вот выпрыгнет из груди. Мия провела в этих краях 7 лет. Она знала, что саванна говорит шепотом, и она научилась этот шепот понимать. Она знала Аргона с тех пор, как он был молодым львом, завоевывающим свой первый прайд. Она знала Луну, одну из старейших самок в этой части заповедника. Через линзы бинокля Мия видела все: дрожание коленей зебры, уверенную поступь львов, застывший в воздухе зной. Она видела, как талия припала к земле, готовясь к решающему прыжку, и как Аргон поднял лапу, останавливая свою спутницу. Даже лев почувствовал торжественность этого момента. Мия сжала руль джипа до белизны в костяшках. В ее голове боролись две сущности. Одна была профессионалом, рейнджером, знающим священное правило «не вмешивайся». Естественный отбор — это двигатель эволюции. Старая зебра должна накормить львов, чтобы те могли вырастить потомство. Это баланс, это круг жизни. Но другая часть Мии, человеческая, сострадательная, кричала от боли. Она видела в Луне не просто биологическую единицу, а живое существо, которое боролось, любило, защищало своих же ребят и выживало в десятки засух. В это время Луна закрыла глаза. Перед ее внутренним взором пронеслись вспышки воспоминаний. Первый галоп в жизни, когда ветер свистел в ушах, а земля под копытами казалась бесконечным игровым полем. Звездные ночи, когда она прижималась к теплому боку матери. Запах первой травы после сезона дождей. Рождение ее первого же ребенка, чудо жизни, которое она повторила многократно. Она прожила достойную жизнь. Она не сдавалась. Она принимала. Шея Луны слегка опустилась, подставляясь под неизбежное. Аргон сделал шаг вперед. Его мышцы напряглись для броска. Но в этот момент тишину саванны разорвал звук, которого здесь не должно было быть. «Нет, не сегодня», — прошептала Мия. Ее рука резко повернула ключ зажигания. Старый дизельный двигатель взревел, выплевывая облако черного дыма. Мия нажала на газ, и джип сорвался с места, подпрыгивая на кочках и вздымая тучи рыжей пыли. Львы отпрянули. Аргон вскинул голову, его глаза сверкнули гневом. Машина была единственным, чего он опасался. Железный зверь, пахнущий гарью и металлом. Талия недовольно зарычала, обнажив клыки, но инстинкт самосохранения взял верх. Поняв, что момент упущен и трапеза испорчена шумом и присутствием человека, львы медленно, с достоинством проигравших королей, начали
отступать. Они растворились в мерцающем мареве так же внезапно, как и появились. Мия резко затормозила в нескольких метрах от зебры. Пыль медленно оседала. Рейнджер вышла из машины, ее ноги дрожали. Она знала, что совершила профессиональное преступление, но в этот момент ей было все равно. Луна не шелохнулась. Она даже не открыла глаз, когда львы ушли. Казалось, она уже переступила черту и теперь медленно возвращалась обратно. «Тихо, девочка. Все хорошо», — мягко произнесла Мия, приближаясь шаг за шагом. Она говорила тихим, убаюкивающим голосом. Уши Луны повернулись на звук. Зебра медленно открыла глаза. Между человеком и животным произошло то, что ученые называют невозможным контактом. В глазах Луны не было страха перед человеком. Было лишь глубокое, бездонное утомление и признание. Мия присела на корточки, достала из багажника плоскую миску и наполнила ее водой из канистры. Звук льющейся воды был самым прекрасным звуком в мире. Луна колебалась. Ее инстинкты говорили, что приближаться к человеку опасно, но жажда была сильнее смерти. Она сделала один шаг, затем другой. Ее ноги подкашивались. Наконец, она опустила морду в воду. Она пила долго, глубокими глотками, и с каждым глотком жизнь, казалось, возвращалась в ее иссушенное тело. Мия пополняла миску снова и снова, улыбаясь сквозь слезы, которые она даже не пыталась скрыть. Спасательная операция заняла несколько часов. Мия вызвала по рации команду из ветеринарного центра заповедника. Когда приехал грузовик с прицепом, Луна уже немного окрепла, но все еще была слишком слаба, чтобы идти самостоятельно на большие расстояния. Медленно, проявляя максимум терпения и заботы, команда проводила старую зебру в транспортный отсек. Луна шла послушно, словно понимая, что эти люди — ее последний шанс. Когда двери прицепа закрылись, и она оказалась в тени, на мягкой подстилке из сена, зебра впервые за многие дни полностью расслабилась. Она опустилась на колени, ее дыхание стало ровным и глубоким. Дрожь в мышцах исчезла. Вечером того же дня Мия сидела на веранде станции, глядя на заходящее солнце. Луна была в безопасности, в карантинном вольере, где у нее было вдоволь воды, еды и медицинского ухода. Ветеринары сказали, что при должном уходе она сможет прожить еще несколько спокойных лет. Мия знала, что ее поступок вызовет споры среди коллег. Многие скажут, что она нарушила естественный ход вещей, но, глядя на первые звезды, загорающиеся над Калидарой, она думала о другом. История Луны стала для всех сотрудников заповедника напоминанием о том, что охрана природы — это не только сухие цифры статистики и популяции видов. Это прежде всего уважение к каждой отдельной жизни. Каждое существо в этой огромной саванне, от могучего льва Аргона до старой зебры Луны, обладает своей историей, своей ценностью и своим правом на милосердие. Луна не просто выжила, она подарила людям урок. Даже когда ты готов сдаться и принять неизбежное, мир может удивить тебя. Иногда для того, чтобы изменить судьбу, достаточно одного рыка мотора
и одного доброго сорцица, решившего нарушить правила ради того, чтобы жизнь продолжалась. Что вы думаете об этой истории? Правильно ли поступила Мия, вмешавшись в законы природы, или ей следовало позволить львам завершить начатое? Поделитесь своими мыслями в комментариях. Нам очень важно ваше мнение.